Как привести свою жизнь в порядок? Вот 4 базовых принципа, которые сделают вашу жизнь значительно лучше. Номер 1. Нормальный сон. Это ваше здоровье, энергия и настроение, и начинать нужно именно с этого. Номер 2. Дисциплина. Либо вы контролируете свою жизнь, либо жизнь контролирует вас. Начать можно с чего-то простого. Например, ежедневно уделять немного времени какому-то делу. Номер 3. Окружение. Это люди, социальные сети и книги. При хорошем окружении у вас постепенно будет улучшаться жизнь. Номер 4. Цели в жизни. Когда у вас есть цели и вы знаете, куда идете, ради чего все это делаете, то у вас тут же появляется желание действовать несмотря ни на что.